В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть. Клубный чемпионат мира в разгаре, а мы играем в города. Мадрид, Мадрид. Город. Зараза. Сделаю вид, что ничего не произошло. А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Да шум! А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Какого черта? А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Какого черта? А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Моя нога! Какого черта? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. Стоять! А ну живо открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Бежим скорее! Уже... Попался! А ну живо открывай дверь! Ага! А ну стоять! Ах ты!